Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Благодарю вас за то, что вы со мной, за вашу поддержку, лайки, подписки, комментарии. Благодарю. Тема сегодняшнего расклада. Мужской взгляд. Сегодня рассмотрим, какой вас видят мужчины, что они думают о вас, что говорят о вас, да? Давайте для начала сделаю вашу сигнификацию. Если сейчас срезонирует, вы себя узнаете, значит, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Итак, какая девочка пришла на расклад? Какая вы? Какая вы? Ух тышка. Да что ж такое? Когда же эти павлины уже перестанут появляться на нашем горизонте? Так, девочки. Сейчас будем уточнять, кто такой павлин. Может быть, это вы. Да, у нас в последнее время выходит, павлин это мужчина. Ну, так, павлин это вы? Нет, бесплодно, карта. Даже не надейтесь. Скажите, я и не надеялась. Так, это мужчина какой-то в вашем окружении. Мужчина, знаете какой? По этой карте воровство у меня часто проходят, ну, мужчины, да, может быть, женщины, но в данном случае мужчина, я спросила. Воровство — это когда человек приходит к вам за каким-то ресурсом, хотел сказать, как-то бессовестно его забирает, да, и взамен нифига, даже спасибо не говорит. Он считает априори, ему обязаны это дать. Воровство. Берет без спросу. Ну, а в ответ, я же повторюсь, комбинация с 3 пальцев. Так, и что, собственно, почему? Как правило, это проигрывается, если у мужчины есть еще какая-то, ну, скажем так, женщина, зона комфорта, да, то воровство — это хотелось бы яркости жизни, хотелось бы всего и много, но не платить за это. Ну, я не хочу все переводить на вот эти вот тему меркантильности, но в данном случае плата не обязательно материальная, и вообще, скорее всего, дело не в материальном. Дело в выстроенных правильно взаимоотношениях, в этом балансе брать, давать. Когда это гармонично, когда это ты человеку с открытым сердцем, с распростертыми объятиями, с этой открытой душой, ты готов ему прийти на помощь всегда, поддержать, любить. Опять-таки, весь спектр заботы, уважения. А тебе в ответ, да, в лучшем случае иногда перезвонят, да? Как-то так, да? Просто так. Просто так, как будто бы вы обязаны это человеку. Так, девочки, ладно, вот такой какой-то типаж у меня тут вышел. Вообще-то я вас спрашивала. Так вот, павлин еще, повторюсь, этого мужчины очень важно где-то показывать вот эти вот свои перышки, да, красивое это оперение. Но всегда повторяюсь, у любого павлина, вспоминаем Раневскую, да, ее выражение, есть эта тыльная сторона, есть фасадная, вот эта красивая, и не приведи Господи увидеть эту тыльную сторону. Это о том, что за вот этой какой-то яркостью, мишурой, за вот этим пафосом, за понтами даже, жаргонизм, ну, по-другому не скажешь. Может, он в чем-то и ресурсный, этот мужчина. Может, он, правда, обладает какими-то там, уж не знаю, способностями, навыками, талантами. Но тут очень много преувеличенного, очень много такого, знаете. Для этого мужчины очень важно быть в центре внимания. Очень важно где-то этот фокус внимания на себе удерживать. Показывать, какими ресурсами он обладает. Вот тут важно ему самоутверждаться. Так, атрибуты роскошной жизни, да, ну, как-то так. Так вот почему-то мне показали этого товарища, и то ли он ждет от вас каких-то сообщений, позитивных новостей. Сейчас я спрошу, о чем это. Но вот сразу у меня такое ощущение, как будто бы он ждет в предвкушении, что вот что-то изменится. Может быть, в
позитивную сторону, потому что эта карта, она таки и считывается, какие-то позитивные изменения, что-то такое, что должно ворваться в жизнь, вот, в хорошем смысле изменить ее. Ну, вот этот павлин, скорее всего, этого ожидает в отношении вас. Ну, дальше карта фатальна. И ваша карта, карта муза, яркая, харизматичная. Ну, тут павлин, а тут муза, да, тоже, как райская птица. Ну, уже не знаю. Сегодня этот какой-то расклад такой чудной. Так, дело в том, что фатально, тут с таким подтекстом, как будто бы глупо даже где-то как-то надеяться на то, что ситуация изменится, мечтать-то можно. Как будто бы тут нужно предпринимать какие-то действительно кардинальные шаги, нужно прикладывать усилия для того, чтобы ситуацию изменить. А тут будто бы уже очень много, скажем так, уже накосячили, я не буду говорить именно на этого мужчину. Может быть, шансы не брались. Ну, тут не знаю. Почему-то такая странная тут такая ситуация какая-то описана. Опять новости, сердце. Может быть, вы уже планируете любовную историю с каким-то другим мужчиной, потому что тут как будто бы, может быть, вы сами говорите, да достало меня это уже все, не хочу я уже в этом находиться, ничем хорошим это не закончится. И вообще, что хорошего я видела в этих взаимоотношениях, и что хорошее мне сулит этот товарищ, и, может быть, с ним отношения. Тут как будто бы вы больше как будто бы на себя стали обращать внимание, и опять-таки, может быть, даже фокус внимания с него на себя перевели. И мне вас показана женщина, которая сейчас свое сердечко на самом деле, может быть, открыла, но точно не для него. Вы ждете каких-то новостей, но это с ним связано. Хаизм. Это ваш? Смотрите, как интересно. Я специально уточнила. Эта карта высшее я, эгоизм. Видите, женщина в короне, в парчевом каком-то платье, золото, какое-то, вот, рассматривает себя в зеркале, тут все дорого-богато. По высшему я это здоровый, иногда не совсем здоровый эгоизм. И я спрашиваю, вы новостей от него ждете? И вообще по поводу любовь, вот это все, это к нему, это по поводу чего? А тут как будто бы все меняется, это по поводу вас. Карта Лилия, это еще уточнение. Это женщина, которая в прошлом, может быть, была слишком наивной, доверчивой, где-то, может быть, даже в розовых очочках каких-то, да, ходила. А сейчас вот как будто бы вы задумались, ой, да вот точно, если я эту любовь замечательное, внимание и уважение, и все, я обрушу на себя, то уж точно тут не прогадаю. Так что вот это вот эти какие-то новости, изменения в лучшую сторону. Изменений в лучшую сторону ждет по факту этот павлин. Он уже не ждет, башня уже разрушена. Вы ждете до сих пор от него? Нет, вы не ждете. Тут карта Торы, какие-то трудности, непреодолимые препятствия. Вы, скорее всего, говорите, да ну его все нафиг вообще уже, это все прошли. Так о чем тогда? Причем тогда вот этот парусник? Это у вас наоборот, как будто бы пришло, наверное, осознание того, что, может быть, вот мы все-таки же на вас расклад больше делаем. Тут, скорее всего, вы долгое время могли ожидать вот этих вот каких-то классных от него обнадеживающих, да, каких-то новостей, сообщений. Может быть, ждали, и тут до вас дошло фатально, все, капец. Пора ставить точку, пора, знаете, избавляться от этих каких-то ненужных иллюзий, блуждать в каких-то ожиданиях. Да, скорее всего, так, девочки. Вот. Период. Так, мостик. О чем? Смотрите, мостик и карта отторжения. Вы говорите, хватит. Я с ним кашу не сварю. Ничего толкового не сварю. Мостик этот буду я, пожалуй, сама для себя выстраивать. А с ним карта отторжения. Нет, никакие мостики мы с ним строить не будем. Понятно. Если девочки резонируют, похожи на вашу ситуацию, смотрим расклад дальше.
Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, мужской взгляд. Что мужчины говорят о вас? Расклад этот действительно тогда, когда вы его открыли. Актуален. Итак, что мужчины думают о вас? Что мужчины говорят о вас? Что мужчины думают о вас? Что мужчины говорят о вас? Что мужчины думают о вас? Что мужчины говорят о вас? Что думают о вас? Так, возьмем эротическую колоду, да? Что говорят о вас? Что думают о вас мужчины? Что мужчины говорят о вас? Что думают о вас? Начинаем. Итак, что мужчины говорят о вас? Вау! Ха-ха! Дьяволица. Ничего ж себе. Так, если это о вас, девочки. Так, а ну сейчас буду уточнять. Ой, безумие какое-то. Взлет. Говорят, выбор. Воск, ритуал. Икра. Боже мой, о чем это? Ну, сразу говорю, поздравляю, кто-то о вас говорит. Тут карта воск и ритуал. Как правило, если вот это все прочесть, да, это магические карты. А в данном случае ритуал это, ну, скорее всего, говорят о вас, что вы можете применять какие-то такие, даже не то, что запрещенные какие-то ритуалы. Нет, воск это наоборот, это чистки. И ритуалы, то есть вы сами себе можете помочь. Вы сами можете снять этот негатив. То есть вы какими-то знаниями обладаете. Может, практик. Вот, то ли прибегаете к помощи кого-то. Какое-то как лечение, очищение. Ну, как снимаете с себя негатив этот. У вас получается. Так, вот это вот сразу такое мне пришло. Так, вот тут вот надо доложить. Про какого-то мужчину мне рассказывают. Еще тут мне так хочется так это прочесть вот так. Что отношения с этим мужчиной, скорее всего, не могу даже понять, почему. Мужчина как будто стоит где-то за какой-то оградкой. Как ограничения у него какие-то, да? Как будто бы сдерживающие какие-то у него моменты. Расходы, денег нет. Так, денег нет, но хоть хотелось бы двигаться. Так, ладно, о чем это они? А знаете, тут можно как прочитать. Кстати, вас могут видеть женщиной, которая к себе, кстати, мало кого еще подпускает. Если мужчина длительное время может там, не обязательно там лапшу на уши вешать, да, ну как будто бы завтраками вас кормить, где-то пытаться манипулировать, хитрить, при этом находясь в каких-то ограничениях, да, это, знаете, как и вашим, и нашим, да, при этом карта рыцарь Пентакли, это говорит о том, что он такой медлительный, вот какие-то такие поступки у него будут, даже это не поступки, а какие-то попытки поступков, то вы, скорее всего, прекрасно считываете вот эту игру, уже видите все насквозь,
Также вот тут карта еще слуга воздуха. Это мужчина, который больше занят собой. Где-то там зациклен на себе, где-то занят там, допустим, какими-то мужскими делами, в мужской компании больше времени проводит. Так вот, тут просто какой-то такой подтекст там говорят о вас, что вы, скажем так, на мужчину, который сфокусирован на себе, который не будет уделять внимания. Почему-то мне идет карта расходы, не будет, может быть, там даже в материальном плане как-то тратиться, вкладываться. Вы, скорее всего, будете защищаться. Вы, скорее всего, к такому мужчину там раз посмотрите, два, а потом раскусите вот эту какую-то игру, и его к себе не будете подпускать. Подпишись на канал и поставь лайк. Будто бы вы все это видите. Может быть, отчасти карта ритуалы воск. Это, знаете, это опять-таки, если даже попытки у мужчины какого-то вас к себе привязать, или попытка вот, сидеть на двух стульчиках. Опять-таки, вот какие-то двойственные послания вам, или попытки удержать вас в каких-то отношениях, в каком-то формате непонятном, то по карте лестница, скорее всего, вы не будете терять свое время. На такого мужчину. Не знаю, почему-то вот так мне идет. Может быть, болезненный уже опыт. Но почему-то они об этом говорят. Так, а тут, девочки, так интересно. Давайте еще, что говорят о вас. Карта дьяволица, привлекательная, сексуальная, страстная. Знаете, еще могут говорить о том, что не то, что там в тихом омуте черти водятся, а женщина, которая может дать гамму, массу каких-то эмоций, впечатлений, с вами можно это все прожить. Тут странные еще карты дальше. Сейчас я дальше прочту. Так, если это дьяволица, то на вас нет, это на какие-то отношения трудные. Так, что значит корона? И что? Здрасте. Но тут еще такой, знаете, подтекст у кого-то, даже могу сказать, отчасти слова беру свои назад, да, обратно, потому что тут дьяволица, это скорее дьявол, это тут карта отторжения на вас спросила. Знаете, тут рядом карта вечная невеста, это карта, она так и читается, вечная невеста. Смысл этой карты, что женщина всем хороша, но она то ли слишком хотела бы какой-то результат получить, то ли какого-то мужчину, то ли взаимоотношения с ним. При этом по вот этой карте, карта дисбаланс, объективно даже мужчинам видно, что, допустим, выбор вы делаете в сторону, нельзя сказать так, недостойного, да, мужчина, но, скажем так, вы на голову его выше. Вы можете, допустим, дать этому мужчине намного больше, чем он вам может предложить. Тут, может быть, влюбились, может быть, тут такое, может быть, говорят даже не о том, что эта женщина заслуживает большего, лучшего. И вышла на вас карта дерева, это семья, это детки, это стабильность, это построение каких-то очень серьезных взаимоотношений. А скорее всего, вы интересны мужчинам, да, но тут такое вот, как будто бы, смотрите, отторжение, препятствие, карта кольцо. Женатики, скорее всего, обращают на вас внимание. Женатики, карта, то, что они там кольцо, там, женаты, а это все равно не отменяет того, что карта огонь. В вашу сторону там может быть какие-то намеки, предложения, взгляды какие-то, обсуждения вас. Причем карта хитрость. Опять-таки, желание как-то переводить отношения на какой-то другой уровень я не вижу. При этом вот тут они могут еще, кстати, обсуждать то, что карта вот этот дисбаланс. Повторюсь еще, вы можете намного больше дать партнеру, чем они вам дают. И тут же говорят про вас же. Карта слепота. Как будто бы красивая женщина, но глаза завязаны. Это то ли не видите собственного ресурса, то ли не видите каких-то возможностей. Может, элементарно не замечаете действительно достойных мужчин. Каждый вкладывает в
слово достойное свое, да, что-то, но почему-то мне так идет. Вот тут и они говорят о вас, кстати, то, что глаза завязаны, она в чем-то это как безумие ее. Безумие по поводу чего? Потому что карта взлет и карта выбор. Безумие, потому что на самом деле она заслуживает намного лучшего, и она могла бы достичь большего, и у нее выбор есть на самом деле из этих мужчин. Но другими словами, вы не видите тех мужчин, которые, по их мнению, могут вам дать там то, о чем вы мечтаете на самом деле: защиту, заботу, внимание, любовь, уважение. Почему-то вот по дьяволу вот такие какие-то товарищи, которым, может быть, самоутвердиться, а может быть, такой архетип герой-любовник, вот такой, как будто бы, хотел сказать, к вам липнет, но, извините, некрасиво сказала. Но тут же вроде бы как будто бы вы и понимаете в то же время, что, допустим, если кто-то вот так будет медлительно там топтаться, да, то вы потом защищаетесь. Если вы потом общаетесь уже какое-то время и понимаете, что мужчина сфокусирован на себе, то вы тоже осознаете, что это игра. Тут, как мне кажется, тут прям как-то мужчины между собой какой-то диалог могут вести по поводу вас. Одни могут говорить: да, вы себе цену не знаете, как будто бы в упор не замечаете нормальных, достойных, а у вас, по идее, я же говорю, тут такой потенциал, что могли бы сделать выбор. И он вокруг вас есть, этот выбор. Угу. Так, ладно, интересно. Прям мне захотелось спросить, а что это они, может, себя имеют в виду? Это они себя имеют в виду, вот когда они вас обсуждают, что вы могли бы сделать выбор в их сторону, да? Давайте я спрошу. Они имеют в виду, что вы могли бы сделать выбор в их сторону, да? Это о чем? Они себя имеют в виду? Ну, тут такое, девочки, я вам хочу сказать, эти товарищи, которые вас обсуждают, которые говорят о вас, тут, скорее всего, многие из них руки связаны. Карта скука, карта крыса, это и тут карта марионетка. Девочки, этот, ну, скажем так, они немногим отличаются от тех мужчин, которые в первую очередь там вышло по дьяволу. Они же их же и осуждают, и обсуждают, но они не намного отличаются от них. Почему я хочу сказать? Потому что карта крысы, это как-то за спиной, это опять-таки руки, если связаны, это значит не свободны, это уже какие-то несут обязательства, там, ответственность. И тут просто, знаете, как будто бы, если им тут скучно в этих отношениях, в которых они находятся, то они не против бы тоже, да, где-то провести с вами время весело. Но при этом карта марионетка. Они хотели бы управлять, они хотели бы, ну, в виде, может быть, каких-то, ну, не буду говорить там прям кукловодов, ну, опять-таки, манипуляторов, мужчины, которые управляют ситуацией, которые играют в какие-то игры. Ну, тут как-то так, девочки, мне почему-то такой вот разговор. Так вот оно мне считалось. Так, давайте сейчас посмотрим, а что они думают о вас, да? Говорить это одно, друг другу что-то рассказывать, доказывать, это одно, а что они думают о вас? Ух ты! Офигеть. Ведьма в гармонии, у которой есть доступ к иным мирам, который тут окно в иной мир. Да, интересно. Ну, давайте дальше сейчас разложу. Что они думают о вас? Угу. Так, ну так оно и читается. На самом деле думают о вас, что вы не особо-то и грустите, не особо печалитесь. Вы сейчас находитесь в гармонии.
по карте ведьма, ведущая, обладающая тайными знаниями, нестандартная, где-то закрытая книга, непрочитанная книга. Женщина, которая, ну, привлекает, манит. Тут еще, понятно, так имеете доступ к знаниям, а тут как будто вообще видение мира другое, то есть отличаетесь от большинства женщин 100%. И тут эта карта гармонии говорит о том, что на самом деле думают о вас, вы самодостаточная. Как будто бы, что бы они там ни говорили, а думают они по-другому о вас. Так, карта стратегия, дуванчик, перерождение. При этом вас видят женщиной мудрой, ну, ведающей уже это мудрость. Тут по гармонии женщина, которая сумела совладать своими какими-то эмоциями, сумела где-то взять эти эмоции под контроль, да. И по тут стратегия, на самом деле они видят вас женщина, которая продумывает свои планы какие-то. И это касается чего? Опять-таки того, что относиться легче к жизни. Тут карта гармония, и тут карта дуванчик. Может быть здоровый пофигизм какой-то у вас. Может быть, тут карта еще перерождения. То есть та, которая вы была, та, которой вы были раньше, вот той уже женщины нет. Эта женщина, вы уже работаете над собой. 100%. И это касается вот этой легкости бытия, может взаимоотношения, сейчас тавтология будет, к взаимоотношениям между мужчиной и женщиной. Вот этого вот касается. Как будто бы они думают о том, что вы намного легче пытаетесь и сейчас по факту уже относитесь к тому, что вас окружает, к этим людям, к мужчинам, к их проявлениям. Вот как-то так. Тут еще вышла карта у меня, она такая стрёмненькая, это из магической колоды, черная вдова. Но если вы знаете, о чем это, так это женщина выходит замуж, а потом мужчина уходит из мира живых, да. Но я не хочу тут прям так читать это. Я могу это, тем более, что тут уход, видите, рядом 8 чаш и тупик, да. И дальше тут карты. Смысл этого всего я могу прочесть так, что, допустим, у вас перерождение восприятия, повторюсь еще, взаимоотношений и мужчин. Могу тут так прочесть, что молитва, да, наряду с тем, что тут ведающая, но при этом женщина, может быть, они думают о том, что вы много сил, энергии потратили. Кто-то думает, что правда, что обращались к Богу. У кого-то в принципе, как будто бы искали выход из какой-то тяжелой ситуации, да, тупиковой ситуации. И это, скорее всего, связано, ну, не приведи Господи, там, понятно, потеря, утрата на физическом плане мужчины. Но у кого-то тут вы хотели карта букет яркости, может быть, вот такие какие-то эмоции испытывали, влюбленность, вот, ну, такой, как будто бы, может быть, рядом с какими-то мужчинами вы как расцветали, да. Но тут вот дальше карта говорит о том, что вы с ними потом, с этими мужчинами, расставались. То есть, может быть, даже череда была расставаний с мужчиной. И вот это какая-то тупиковая ситуация. И как мне это считывается, что мужчины думают о вас, что вы этот какой-то печальный опыт, вы его как проработали, где-то осознали. И, скорее всего, сейчас вот тут карта, смотрите, рыцарь кубков, и дальше карта манипуляций, и тут карта человека, который тут и льва может приручить. И тут карта маг. Вас видят уже такой женщиной, тут видят, даже не то, что видят, они думают о вас на самом деле. Вы женщина, которая уже с очень какими-то болезненными отношениями в прошлом, разочарованиями столкнулись, и вы для себя осознали, что, допустим, то поведение, которое там было у вас, да, ваши проявления, ваши поступки, ваши отношения к мужчине, допустим, это привело, ну, к тупиковой ситуации, ничем хорошим не закончилось. Вы поработали над собой, гармония, над своими эмоциями, над своим отношением. У вас тут легкость бытия по одуванчику, перерождение вас. И сейчас карта маг. Вы сами занимаете такую позицию,
где вы управляете. Ну, это эротическая колода, да, скажем так. Тут женщина, тут на ней изображена, которая берет отвертку, это механическое какое-то чудище, пытается, ну, скажем так, перезапустить, заставить это чудище работать на нее, да, ее прихоти исполнять. Ну, так я это назову. И рядом карта рыцаря кубков. То есть думают о вас, что вы знаете уже все, ну, какие-то хитрости, манипуляции. Уже сами вы можете приручить тут не просто льва, тут динозавра любого. И уж точно рыцаря кубков. Уж точно вы сможете вызвать эту любовь. Но тут рыцарь кубка, видите, он с цветком. То есть вас видят очень, как вам сказать, тут такой и опытной, в хорошем смысле, девочки, и женщина, которая, если ей интересен мужчина, если он будет уже проявляться вот так вот прям искренне, потому что все-таки рыцарь кубков это мужчина, который уже и тут на коне, да, спешит с цветком, это искренность какая-то, это забота, внимание, посыл, то тут вы не упустите своего шанса. Мужчина от вас не уйдет. То как будто бы вы воспользуетесь этим шансом. Вот так вот мне идет, девочки. Почему-то мне идет так. Какую-то вашу тут трансформацию они считывают. Мне хотелось бы просто акцент сделать, что вот это одуванчик, это легкость какая-то, у вас это присутствует, и вы к этому как будто стремитесь. Может быть, раньше был болезненный период какой-то, тяжелый, вот об этом говорят карты, да? А может, так мужчины вас воспринимали. Но думают о том, что вы все осознали, по полочкам разложили. Ну, давайте, мне интересно. То, что вы сильная, то, что вы маг, это женщина, которая управляет судьбой, управляет, кстати, взаимоотношениями даже между мужчиной и женщиной. Причем она может так как-то ласково, ненавязчиво передавать эту пальму первенства мужчине, но при этом, знаете, как мужчина голова, женщина шея, да, и тут будете этой шеей вы вертеть, и будет все так, как вы хотите. Вот тут такой основной посыл. И карта стратегия говорит о том, что вы стратег, который, знаете, остается в тени. А внешне, вот как одуванчик, легкая такая, какая-то воздушная. Вот тут такой какой-то образ такой у меня создается. Но это то, что они о вас думают. Так, основное, что они о вас думают. Род, семья. Очень хорошо. Смотрите, что они вас думают, что на самом деле женщина создана для построения семьи. С вами можно и нужно, да, выстраивать отношения. Вы можете дать серьезные отношения, вот эту вот серьезность. Но дальше у меня идет карта бездействия и дальше карта букет. Я могу это, и дальше карта солнца. Я специально последнюю карту вытащила. Скорее всего, они думают о том, что вы, опять-таки, уже научены каким-то горьким опытом, и уже не будете бежать впереди паровоза, не будете проявляться, не будете как-то слишком благосклонно, знаете, отвечать на карту букет. Это яркие эмоции, это конфетно-букетный период, это вот такая вот какая-то страсть, романтика, эйфория. Но это букет, это срезанные цветы, то есть это насколько быстро, молниеносно все так может загореться, но также все за счет того, что цветы срезаны, это может быстренько пройти, завянуть цветы, вы поняли, да, и этот роман может быстренько закончиться. Так вот, бездействие. Вы уже не будете поддаваться на вот эти какие-то искушения, соблазны. И опять-таки сами не будете каких-то шагов предпринимать. Тут карта солнца. Они думают о том, что вы будете искренне открыты по солнышку. Вы можете улыбаться, да, но, как правильно сказать, педалировать, да, эти отношения. Идти впереди, бежать впереди, завоевывать любовь. Инициатором быть вы уже не будете. Тут скорее у вас здоровый эгоизм уже какой-то присутствует. При этом вы открытая, жизнерадостная, общительная, солнышко. Девочки, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч!